Станас, благословлюсь, к родным богам обращусь, и из избы дверьми, из дверей воротми, и выйду ас в чисто поле, и стану ас на восток лицом, на запад хребтом, покрываюсь ас всеми небесными облаками, умываюсь ас росою, утираюсь ас зарею, подпояшусь ас поясом небесным, подтычусь ас под небесными частыми звездами, обращусь ас к роду моему и всем предкам, чура прадеда позову. Ты, чур, прародитель наш, от тебя пошел наш род, что не привык в праздности день проводить. Поставь, чур, около меня и около скота моего любимого и моего живота, и около домашней животной, скотины медной и железной тын, и стену каменную от земли и до неба, от востока до запада, от севера до юга, со всех четырех сторон, за три девять, за три версты, и за три девять, за три сажени во землю глубины, от всякого черного зверя широколапого, медведя и медведицы, от насилочного опрокидня, от перехожего капустника, от волка, рыскучей волчицы и росомахи, от всякого злого человека и от змеи из корти, и чтобы они не входили в мою вотчину, никакой лютый зверь и лихой человек поутру рано и по вечеру поздно, отныне и до веки веков. Моим словам клюцый замок, будь по-моему, чур меня, чур, так обысь, так и еси, так и буди, да будет. Так.